Проект Синдичати, США, когда Китай чихает. Стивен С. Рауч. Проект Синдичати, США. 26 февраля 2020 года. Нью-Хейвен. Мировая экономика явно простудилась. Вспышка COVID-19 произошла в особенно уязвимой точке глобального бизнес-цикла. В 2019 году мировой объем производства увеличился всего на 2,9%. Самый медленный темп после мирового финансового кризиса 2008-2009 годов и всего на 0,4% пункта выше порога в 2,5%, который обычно ассоциируется с глобальной рецессией. Более того, в течение прошлого года в большинстве крупных стран уязвимость только возросла, что делает перспективы на начало 2020 года еще более неопределенными. В Японии, четвертой по величине экономики мира, годовые темпы роста сократились в четвертом квартале на 6,3%, гораздо резче, чем ожидалось после очередного повышения налога на потребление. Соответственно, объем промышленного производства в декабре резко сократился как в Германии, минус 3,5%, так и во Франции, минус 2,6%, пятая и десятая по величине экономиках мира. Соединенные Штаты, вторая по величине экономика мира, оказались сравнительно устойчивыми, но реальный рост ВВП, с поправкой на инфляцию, на 2,1% в четвертом квартале 2019 года вряд ли можно назвать бумом. А в Китае, ныне крупнейшей в мире экономики по паритету покупательной способности, в последнем квартале 2019 года рост замедлился до 27-летнего минимума в 6%. Другими словами, в начале этого года не было никакого пространства для маневра. И катастрофа произошла. По Китаю ударил COVID-19. За прошедший месяц сочетание беспрецедентного карантина в провинции Хубэй, население 58,5 миллионов человек, и драконовских ограничений на междугородние и международные поездки привело к тому, что китайская экономика практически встала. Отслеживание ежедневной активности, составленное китайской командой Morgan Stanley, подчеркивает общенациональные последствия этого бедствия. По состоянию на 20 февраля, потребление угля, все еще 60% от общего потребления энергии в Китае, оставалось на 38% ниже, чем годом ранее, а показатели общенациональных перевозок были еще слабее, из-за чего почти 300 миллионам трудовых мигрантов в Китае крайне сложно вернуться на заводы после празднования китайского Нового года. Сбои в снабжении носит особо острый характер. С большим отрывом от остальных Китай не только является крупнейшим в мире экспортером, он также играет важную роль в центре глобальной производственно-сбытовой цепи. ГПС. Недавние исследования показывают, что на долю ГПС приходится почти 75% роста мировой торговли. Причем Китай является наиболее важным источником этого расширения. Недавнее предупреждение о планируемых доходах говорит само за себя. Потрясение в Китае является основным препятствием для мировых поставок. Но эффекты, влияющие на спрос, также очень важны. В конце концов, Китай в настоящее время является крупнейшим источником внешнего спроса для большинства азиатских экономик. Неудивительно, что данные по торговле как в Японии, так и Корее в начале 2020 года демонстрируют однозначные признаки слабости. В результате практически наверняка в Японии будут зафиксированы два последовательных квартала отрицательного роста ВВП, что может привести к третьей из трех испытанных рецессий, что случалось после каждого увеличения налога на потребление, 1997, 2014 и 2019 годы. Дефицит китайского спроса также, вероятно, очень сильно ударит по и без того ослабевающей европейской экономике, особенно Германии, и может сказаться даже на кажущейся неприкасаемой экономике США.
Поскольку Китай играет важную роль третьего по величине и наиболее быстро растущего экспортного рынка Америки. Стремительный спад настроения американских менеджеров в предварительном подсчете по закупкам в феврале указывает на эту возможность и подчеркивает старое доброе изречение о том, что, когда мировая экономика заходит в тупик, ни одна страна не является оазисом. В конце концов, заключительное слово о COVID-19 и его экономическом воздействии будет за эпидемиологами. Хотя эта наука выходит далеко за пределы моей компетенции, я понимаю, что нынешний штамм коронавируса кажется более заразным, но менее смертельным, чем SARS, атипичная пневмония. В начале 2003 года я был в Пекине во время этой вспышки 17 лет назад и хорошо помню страх и неопределенность, которые тогда охватили Китай. Хорошей новостью является то, что тогда срыв был краткосрочным, дефицит в 1/4 2% пунктов в номинальном росте ВВП, с последующим активным подъемом в течение следующих 4 кварталов. Но тогда обстоятельства были совсем другими. В 2003 году Китай процветал, реальный ВВП вырос на 10%. А мировая экономика выросла на 4,3%. Сбой, связанный с атипичной пневмонией, практически не затронул ни Китай, ни остальной мир. Сегодня это совсем по-другому. COVID-19 ударил в период гораздо большей экономической уязвимости. Следует отметить, что удар пришелся на самый важный мировой двигатель роста. В этом году Международный валютный фонд оценивает долю Китая в мировом производстве в 19,7%, что более чем вдвое превышает его долю в 8,5% в 2003 году во время вспышки атипичной пневмонии. Более того, поскольку с 2008 года на долю Китая приходилось не менее 37% совокупного роста мирового ВВП, и не было никакой другой экономики, чтобы заполнить этот пробел, риск глобальной рецессии в первой половине 2020 года представляется вполне вероятным. Да, это тоже пройдет. При том, что производство вакцины займет время, по крайней мере 6-12 месяцев. По подсчетам экспертов, сочетание более теплой погоды в северном полушарии и беспрецедентных мер по сдерживанию может означать, что уровень заражения достигнет своего пика в ближайшие несколько месяцев. Но экономический ответ, несомненно, будет отставать от кривой вирусной инфекции, так как преждевременное ослабление карантина и ограничений на поездки могло бы стимулировать новое и более широкое распространение COVID-19. Это подразумевает, как минимум, дефицит роста в Китае на 2/4, что вдвое увеличивает продолжительность дефицита во время атипичной пневмонии. И это позволяет предположить, что в 2020 году Китай может не добрать целого процентного пункта в своем 6% годовом целевом показателе роста. Недавние меры Китая по стимулированию, направленные в основном на восстановление после карантина, не компенсируют действующие в настоящее время драконовские ограничения. Это мало что значит для оптимистичного консенсуса инвесторов. В конце концов, потрясения – это просто временные нарушения основной тенденции. Хотя, по той же причине, заманчиво было бы отмахнуться от этого потрясения. Задача заключается в том, чтобы учесть последствия основной тенденции. Когда ударил COVID-19, мировая экономика была слабой, и она продолжает слабеть. Таким образом, V-образную траекторию восстановления, как в эпизоде с атипичной пневмонией, будет гораздо сложнее воспроизвести, особенно если учесть, что денежные и фискальные органы США, Япония и Европа имеют в своем распоряжении так мало боеприпасов. Это, конечно, был огромный риск с самого начала. В наши дни падение покупательского спроса чихания Китая может оказаться особенно неприятным для самодовольных финансовых рынков. Материалы на СМИ содержат оценки исключительно зарубежных СМИ и не отражают позицию редакции на СМИ.